Юкавто. Сегодня нас смотрит Tucson 2018 года. Сейчас буду делать эндоскопию мотора. У машины кончился аккумулятор. Пошли за бустером. Сейчас будем смотреть. Сам буду разбирать сейчас. Все. Говорил, что тут разберут на сервисе, но в итоге на сервисе народу очень много. Договорились, что я сам разберу. Сейчас все посмотрю эндоскопию вначале. Разобрал. Свечи выдернул. Иридиевые. Наконечники нормально все. Приступаю к эндоскопии.